Владимирович, добрый день. Хочу поздравить с большим успехом форума нашего. Мы заключили контракт на 1 триллион, соглашение на 1 триллион 227 миллиардов рублей. Успех большой, не только у нас, но и в других регионах. Благодарим вас за поддержку Петербурга. Владимирович, надо благодарить Анатолия Александровича Собчака. Он был инициатором создания Петербургского экономического форума и первым его организатором. Мы только помогали ему тогда сделать эти первые шаги. А теперь действительно это превратилось в такую востребованную, очень нужную и масштабную площадку. Значит, ну вот здесь мы пообщались с коллегами. Вы знаете, что в Санкт-Петербурге самая низкая безработица, 1,5%. У нас много работающих пенсионеров. Это квалифицированные кадры. И они ставят вопрос, попросили передать, возможно ли постепенного возврата индексации пенсии работающим пенсионерам. Это вопрос, который обсуждается на протяжении нескольких лет, постоянно ставится различными политическими силами и Единой России, и другими фракциями, представленными в Государственной Думе. Все это, весь этот процесс обсуждался многократно, и связан он, конечно, с дополнительными расходами бюджета. Но сегодня, на мой взгляд, совпало два фактора. И рабочих рук не хватает, а люди пенсионного возраста или пенсионеры, выходящие на пенсию, это, как правило, высококвалифицированные специалисты, и они нужны экономике, первое. Ну и второе, самое это главное, нужно поддержать людей и обеспечить ту самую социальную справедливость, о которой мы постоянно говорим. Это один из приоритетов нашей социальной политики. И я с вами согласен, мы должны принять это решение. Я, пожалуй, знаете, что, пожалуй, сейчас прямо на форуме об этом и скажу. Спасибо большое, Владимир Ильич. Успехов, удачи всем нам. Взаимно.